Ребята, всем привет! Прежде чем выкладывать это видео, я хочу поблагодарить свою сестру за предоставленное ею нам это видео. Она отдыхала в Батуми и поснимала немножко видео для моих зрителей. Спасибо, сестричка, тебе большое. Ну что, поехали? Отель «Нептун» находится в Грузии, Батуми, Кварьяте. Вот главный вход. Прохладненько. Иду. Так, с рецепции выходим. Это первый этаж. Мы находимся в апартаментах. Вот есть два здания. Здание A, B, по-моему, если не ошибаюсь. Здесь включены завтраки. У нас апартаменты. Вот бассейн. И там вот вход на пляж, выход через кафе. Бар. Так, это главный вход. Лифт. Так, нужно выйти на бассейн. Сейчас утро, никого нету, все еще спят. Между прочим, или кстати, как правильно сказать, каждый вечер чистили бассейн специальным пылесосом, то есть вода хлорируется, все очищается, все по нормам. Это я иду сейчас к пляжу, здесь есть два корпуса, я уже говорила. Это апартаменты. Два корпуса, где включены завтраки и выход на пляж через кафе. Сегодня хорошая погода. Пироженки съели уже. Да, сейчас солнце приятное, а мы уже уезжаем. Собак много. Там
там еще получается Здесь бар, где мы пили коктейли. Вот такая мини-экскурсия. Как говорят грузины, что в Кваряте, Сарпи и Гонио, в основном в Кваряте отдыхают самые богатые, потому что в Батуми очень грязно. И мы были в Батуми. И мы были в Батуми, и действительно очень такой загазованный город. Много машин, очень много. А здесь свежий воздух, слева горы, справа море. Очень приятный воздух. И, кстати, в Батуми постоянно шел дождь, а у нас дождя не было. Один раз, вчера был только дождь, и все. Это я сейчас поднимаюсь. Можно через стоянку пройти к главному корпусу. Вот, к главному входу. А можно выйти через бассейн. Вот так. Фикусы большие такие. Рецепция. Приехали, место называется Сарпи, граничит с Турцией. Вот даже флаг видно Турции, вот мечети стоит, вот флаг. Вода здесь очень чистая. Мы приехали покушать морепродукты. Такая красота.
Thank you.